Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. О чем общаешься? Да, разные темы, любые. Понял. Откуда будешь? Девчонок хотел каких-нибудь тут встретить, да все это девчонки толком не попадаются, одни парни тут сидят, походу. Так а что ты в чат Чатурлецке ищешь девчонок? На улице давай, ну, давайте поищи. Да, что мне, я не ищу девчонок, я просто хотел пообщаться с девушками. Так на улице. Ну, парни не попадаются. Выйди на улицу, что там девушек нету. Есть девушки, у меня жена есть. Понял. А ты откуда будешь? Я с Ижевска. Ижевск, Ижевск. Это Дмуртия? Да. Хорошо, в географии разбираешься, походу ты. Не, походу ты на... Нет, это не Дмуртия, да? Нет, Удмурт я посмотри, Удмуртская республика, столица город Ижевск, рядом Татарская республика, Татарстан, да, Казань да. столица. Все, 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 завелся, вижу, вижу. Есть. Я не намерен общаться, обманывая. Мы же... понял, о чем ты общаешься в Чатурлетке? Да в основном все политики хотят разговаривать по ходу. Да, а что там о политике... А политике тебе нужно будет общаться, когда начнет прилетать что-то. Да пока ничего не прилетело, зачем тебе эта политика? Мне мне интересно реальное развитие событий, что в реальности происходит. Но я вывод делал такой, что украинцы вообще не на Россию, русских, я не знаю, как это назвать. Не на... Это же логично, слушай, ну типа, ты думаешь, что наши деды и бабушки во время Второй мировой войны любили на Понятное дело, что нет. Ну мы не нас. <с> Смотри, я тебе привожу пример, что во время Второй мировой войны наши советские дедушки, бабушки, они ненавидят. Почему украинцы должны любить сейчас Россию? Я вообще считаю, что это война искусственно создана Западом, и тут как бы говорить о том, что мы Так, 1370... У нас, по крайней мере, у русских нет ни одного 1375 километров – это длительность от границ Украины до Ижевска. В Казани уже что-то прилетало. То есть, ну, по факту... кстати, ней... Да, в е... Елабугу прилетало. То есть, по факту, типа, к тебе тоже, тоже, возможно, будет прилетать со временем? Ну, ко мне-то, конечно, ко мне больше вероятность, что прилетит, потому что здесь стратегически важные объекты находятся. Что у вас за объекты такие? У нас Воткинский ракетостроительный завод. А, у вас есть какой-то... А какие ракеты он строит? Ну, типа, что там, мискандары Искандеры. А, Искандары. Понял. Ну, значит, да. Значит, должно долетать. Ну, точнее, возможно, хотела полететь, то позбивали. Но в Казани, я знаю, там где-то попадали. <свят> Понятненько. Ну вот смотри, ты говоришь, там у вас, ты говоришь, там Запад что-то там постарался вот это искусственно... Ну у нас <свят> нет, на... украинцам нет, точно. Я вот общаюсь со своими ребятами, с, ну, с кем вот мы ждем. У нас нету такой ненависти. К вам как не попадешь, у вас, ну, Встречаются люди, с кем можно нормально пообщаться, как с тобой, да? А так в основном попадаешь и, знаешь, начинается грязь. Так ты подожди, ты говоришь, искусственно созданная война с Западом. А Путин зачем тогда ввел войска в Украину, а не на Запад? Ну, потому что здесь было все поставлено так, что власти Украины или армия Украины, как это называть своих же граждан на протяжении восьми лет с Луганской народной республикой никак не могла разобраться из Донецкой народной республикой, никак не могли они прийти к общему кому-то знаменателю. Ты действительно в это веришь? Ну вот у меня вот, я такой информации владею. Ну смотри, я живу на Донбассе, Донецкая область, город Краматорск. Мой город был под российской оккупацией в 2014 году когда ко мне приехал Бавай, в соседний Славянск приехал Геркин Стрелков. Вот, ну, по три месяца мы были под ух... Позже нас освободили. В СУ не успели всю территорию освободить, так как Россия спонсировала вот этих территорий, которых она туда и послала. Но вследствие чего этот конфликт был заморожен в течение восьми лет. Если бы Украина действительно 8 лет была Донбасс, как ты говоришь, Город Донецк, Луганск, Луганск, Донецк, да, там Горловка, которая находилась в 500 метрах от линии боевых действий. Макиевка и другие города, они бы выглядели как пустыня. То есть их бы... Почему ни один город не был уничтожен за 8 лет? Не знаю. А почему Россия успела уничтожить? Мариуполь, 500 тысячный город за три месяца. А почему все, что э, весь Запад, когда договаривается, ну вот смотри, несколько примеров, да, приведу. Когда оранжевая революция была... Подожди, военной... Я, я вопрос, вопрос задал. Смотри, ты не знаешь, почему Украина не уничтожила ни одного города за 8 лет? А как удалось России за три месяца уничтожить полмиллионный пол город? Ну, потому что с Володей все сначала договариваются, а потом заднюю сдают. Это что за договоры это такие? То есть я правильно понимаю, Украина... А Россия пришла за три месяца у них? Не то чтобы... Просто... Как это сказать-то? Не то чтобы вот так взяли и... Разб... Весь город, а... Ну, вот с какими-то Как это сказать-то? Ну, Но... это те <правит> телевизоре рассказали, я понял. Там у тебя, кстати, сзади информация о том, что курить нельзя. Нет, это наоборот значок, то, что место для курения. Ты видишь, какой-то пришел и его перетерпнуть а -а -а. хотел. А я, Место для курения, значит, я что, понял. Когда понял. ведь запрещено курить там, ведь наоборот, это перетеркнуто, типа, красненьким или чем. Все, теперь понял, понял. Ну ладно. Ну, продолжай там: зяди и Володя не договорились. О чем говорили о чем не договорились. О чем говорили, о чем не договорились? Ну, вот смотри, э оранжевая революция, когда была, это ведь изначально э без оружия. Э про про те, кто протестовал против власти. Ну, власть делилась, да. Вот протестующие я их назову. Этих всех слов там не смогу сейчас я вспомнить, это как правильно называется. Эээ, те, которые смещали власть. То есть это сначала был невооруженный конфликт, да? А... Подожди, а, на этом остановимся. Эээ, как ты говоришь, оранжевая повалю... революция произошла вследствие чего? Что во время второго тура выборов президента Украины в Украине... Вот, Янукович, который был одним из кандидатов, начал заниматься фальсификацией голосов. Вот, в связи чего это было замечено на очень большущему количестве разных участков. В связи чего второй тур был повторен еще раз, только под строгим уже наблюдением. Где под строгим наблюдением, то есть были камеры, были люди, люди где можно было прийти и посмотреть, что уже никто не подтасует ничего. Был второй тур в связи свечу Янукович проиграл. Я пытаюсь понять, как ты пытаешься определить, что это было смещение какой-то власти, если власть тогда. Нет, ну вот играет. смотри, я тебе про то, что Владимир Владимирович ведь начал эту специальную операцию туда-сюда. Так а при чем здесь а -а -а. Была оранжевая революция в Украине? Ну, при том, при том, что много раз договариваясь с Россией все те договоренности, которые были, они как бы были. Ну пацан ведь сказал, пацан должен сделать, а тут сказали и сказали и Владимир Владимирович свои выполняет договоренности, а вторая сторона своих договоренности не выполняет. Ты, я не как понял, это... смотри, я пытаюсь понять. Ты говоришь, что были подписаны какие-то... Ну ладно, там... это элементарно, вот взять нет, Минские говоришь... соглашения, подожди. вот из последнего это Минские секундочку, соглашения. Секундочку, ты говоришь, что были подписаны какие-то договоренности. И говоришь о событиях... Нет, нет, И говоришь... не были подписаны. Подожди, подожди. Вот Порошенко же там тогда получается там выиграл... И далеко залетел. Вот возвращаемся в оран... вот эту оранжевую революцию, как ты говоришь. Ты говоришь, были подписаны какие-то соглашения там с Нет, Россией? Не были, говорю, подписаны. Договоренности были о том, что э, э, короче говоря, э, американцы эту всю хутили вашу эту э, революцию э, оранжевую. И э, говорят, Владимир, то есть Порошенко же тогда был действующий президент, правильно? <laughs> Нет, ты путаешь, наверное, чуть-чуть. А, Ю Ю Ю Ющенко, да? Тут уже запутался ваш президентах. Денжровая революция началась в 2004 году. Это 20 лет назад. Тогда... А в 2012 году что это было? В 2014 году и в 2013 году. Нет, в 2012, в 2012 году. Тоже там выборы же какие-то у вас были. Порошенко там или кто там был? Э -э -э, не, у нас Янукович обещал народу поехать. Вильнюс и подписать э, интеграцию с Европейским Союзом, на него надавил Путин, и он отказался это делать. Вот. То есть он нарушил свое обещание предвыборное народу. И народ вышел э, с просьбой ну, попросить его, чтобы он отказался от своей вот этой ту... идеи и поехал все-таки и подписал. И люди же выходили целую неделю. То есть сперва он дал информацию через премьер-министра Азарова народу, что никто ничего подписывать не будет. О, вот, народ вышел, в течение недели народ выходил, он улетел в Вильнюс, вот. И спустя два часа после того, как пришла информация о том, что он не подписал то, что люди ждали 20 лет, выходит Беркут, ну то есть та же самая вот эта Росгвардия у вас, да, и начинает из людей. То есть он поставил весь украинский народ выше, точнее, точнее ниже каких-то там разговоров с Путиным. Он слил украинский народ, чтобы быть побогаче. И потом же э, Путину говорят, выведи войска, о, не выведи войска. Короче, президент ваш, э, когда вот это вот вся хватило. Сейчас, подожди, сформирую. Он хотел уже туда ввести, то есть действующую армию, полицию, чтобы вот это все прекратить, правильно? На территории? И... Где именно? Ну вот оранжевую революцию. Да это было в 2004 году, тогда еще не было Януковича. Ну типа он тогда лишь в кандидатах был. А я тебе говорю за то, что произошло в 2013 году, когда он против народа послал полицию с приказом из народа. Вот, полицию послал, да. Вот, вот, я про это и говорю. И что э, западные власти говорят э, Путину, что вроде вот договорись ты с ним, что он этих ментов туда не гнал, чтобы он туда не гнал э, действующую армию, чтобы вооруженного конфликта не было. И тогда э, протестующие тоже оружие не возьмут, у них тоже оружие не будет, и все будет мирно пройдет. Пройдет все мирно. Путин договорился с вашим президентом, чтобы он, это ментов всех туда не вводил и армию туда не вводил. А протестующие взяли в руки оружие и... Ну, то есть, вот, нарушение договоренности, да, взять элементарно минские соглашения. Обо всем, о чем вот, вот хорошо, э -э, скажи, когда на, вот эта вся спецоперация началась, я вот, насколько помню, я думал, сначала мне это приснилось, но потом я читался и это нет, это мне не снилось. До Киева дошли же мы сразу же. Дошли. Пошли да. сразу же до Киева, правильно? На а день, То тоже самое, западники то же самое сказали. Все, свои войска уберите, решим все мирно, правильно? Б*** он уводит войска, а б***". И он говорит, как, св как бы с ними вести диалог. Если ведешь диалог, они тебе обещают одно, ты только б***, свои действия выполнил. Ну, то есть, вот э ты свое выполняешь, делаешь, а он тебе говорит. Он молодец, ты красавчик, а я свое слово держать не буду. Ты попутал, На... ты попутал только что четыре ситуации в двух десятилетиях попытался их где-то где-то там сравнить и привести к тому, что произошла война. Ты не разбираешься в этой ситуации. Ну, то есть ты пытаешься сперва начать тему с э, вот этой оранжевой революции, а ты попутал ее с событиями, которые происходили... Нет, я хочу это тебе сказать к тому, что э, с Владимиром События Владимировичем революции... все пытаются сначала договориться, говорят им... я что, закончу. Ты сделай одно, давай, а мы сделаем другое. Давай друг... я закончу. Смотри. То, что происходит в Украине, то есть, например, те же самые выборы президента Украины, они не должны интересовать Россию и твоего президента Владимира Владимировича. Потому что это внутренние проблемы или внутренние дела Украины, то есть украинцев, когда мы выбираем президента. И если у нас кто-то пошел против воли народа, мы решаем, будет он дальше президентом или нет. Вот, так вот, в 2014 году, когда Янукович пошел против воли народа, по указанию Путина, люди это не поддержали, вот его действия. И они вышли с Алью сперва попросить его, чтобы он одумался, вот, чтобы не привести ни к чему плохому. А после чего, после того, как он бросил большущую, большущую вот эту гвардию ОМОНа на людей, вот, эти люди начали, эти беркутовцы полицейские, протестующих, уже Януковичу сказали до свидания. Вот. И то, что Российская Федерация в момент вот этой кризы, которая происходила у нас в Украине, воспользовалась ситуацией и ввела войска в Крым и на Донбасс, это не означает, что кто-то там не договорился с Путиным. Это означает, что Путин хотел владеть Украиной, но у него не получилось. Вот. Системичу он начал использовать уже другие методы. То есть захват и война. И не пытайся мне рассказывать сейчас о том, что кто-то хотел там с Путиным договориться, не договорился. Единственное вот и самое Путин большое. Путину тоже нужны гарантии безопасности своей страны. То есть ты хочешь мне сказать, что Российская Федерация будет в, в другие государства, потому что ей что-то там не понравилось? Нет, я такого не говорю. Так а зачем в 2014 году ввести Вифтор... Украину? В... 14-м, 10 лет назад, не в 22-м, а в 14-м. Что вы делали? Что ваши войска делали? Гибридные войска, то есть неофициальные, что они делали? Крым, зачем вы э, оккупировали? Ну, ответь мне на вопрос. Крым, кто оккупировал? Уже вы же это проголосовал, ведь народ, чтобы в России остаться не так. Я не голосовал. А ты иск... Крыма, что ли? Крым – это часть Украины, и согласно Конституции Украины должны голосовать все. Я не голосовал. Граждане Крыма голосовали? Не, не, не существует понятия «граждане Крыма». У меня дача в Крыму по сегодняшний день якобы есть. Вот. Но я не могу туда поехать, потому что эта часть находится под российской оккупацией. Нет, нет, нет понятия «граждане Крыма». Есть понятие «граждане Украины». Есть понятие «граждане Ижевска». Нет, есть граждане Российской Федерации. И все вы должны жить согласно Конституции и закону Российской Федерации, как в Украине, согласно Конституции Украины. Я задам тебе еще раз вопрос, зачем вы вторглись в Украину в 2014 году? Ответьте себе. Потому что Путин и вся российская власть начала терять контроль над Украиной в геополитической э, ну с геополитической точке зрения, а украинцы, которые понимают, что Россия это большущая коррупция и нищета, то есть вы имеете ресурсы Большущее количество. Но эти ресурсы не идут на развитие ваших регионов. Мы это прекрасно понимали. И мы сказали, все, ну нам не... мы будем дружить с Россией, вот с россиянами, потому что у всех есть семьи, друзья и так далее. Но мы хотим улучшить свою жизнь путем пойти в сторону Европейского Союза, где уровень коррупции намного ниже, чем в постсоветских странах. Вот. А что сделал Путин? Решил начать войну. Вы... Поэтому не говори мне о том, что кто-то не договорился с Путиным. Ты лучше расскажи мне, почему... Российская Федерация находится на четвертом месте среди всех эко экономик в мире, а по покупательной способности вы на 60 месте. А соседняя Норвегия, которая находится на 40 месте по экономиках мира, занимает второе место по покупательной способности. Как это происходит? Можешь мне рассказать? Как, как, как происходит? В России как происходит? Что ху... у нас происходит в России, что у них бл**ки есть, а у других нету ни И ты, получается, поддерживаешь ту власть, которая начала бл**ить в Украине? Mm -hmm. То есть тебя на... и сказали, что Украина виновата? Я не сказал, что Украина виновата ни разу. Ну, подожди. Что делают ваши войска у нас в Украине, а не в сторонах НАТО? Не на Западе, а именно у нас в Украине. Вы же не в Польшу, Литву, Латвию, Эстонию пришли, Финляндию или в другие страны НАТО. Вы пришли в Украину, в Украину которая в неблоковое государство. Ну, потому что развитие блока НАТО на восток с какого там, с 61-го договоренности были годы или с какого? И американцам стало ну, что договорились, договорились, устно же это договоренность. Нет, не существует понятия устная договоренность. Это во-первых. Во-вторых, почему ты так боишься НАТО? Почему ты не боишься вот этого потолка, который над тобой, что он сейчас упадет из-за того, что Российская Федерация продает ресурсы другим странам и денежки Путин со своими друзьями забирают себе в карман? Почему ты не думаешь о том, что оно сейчас упадет, потому что никто за ним не смотрит? Ну посмотри, подними голову. Это ты как думаешь, нормальный уровень жизни? Нет. Ну. Почему ты думаешь, что НАТО хотела. На что нападать НАТО? Ну ты вышел только что на улицу, ты так 360 вот так вот походил, я увидел какой там уровень жизни. Что НАТО нужно? Забрать дорогу с ямой? Или россиян, у которых средняя, зарплата, средняя пенсия 24 тысячи рублей по России? Зарплата по России 24 тысячи рублей. Средняя пенсия по России 24 тысячи рублей. Ну это... Да. У тебя интернет начал пропадать. Это у вас статистика в Росстате, может зайти посмотреть, государственная. Ну смотри, там рай... придет НАТО, заберет все ресурсы. Так вы из этих ресурсов и так ничего не получаете. Ну то есть, смотри, в Норвегии есть нефть. Там власти платят своим пенсионерам и другим, ну, типа своим жителям, дивиденды. То есть пенсионер, знаю, это да. пенсионер там получает 250 тысяч рублей пенсии в месяц. Но они на сороковом месте среди экономик мира и второе место по покупательной способности. Россия четвертое место среди всех экономик мира, но 60 место по покупательной способности. Знаешь почему? Потому что раньше в России были государственные все компании, которые управляли там газом не все, Газпром не Роснефть. Пришел Путин, внезапно 49% государственных компаний каким-то образом появились, оказались... Отошли его дружкам. Правильно. И ты действительно думаешь, что НАТО придет и у тебя заберет больше? <laughs> больше как Путин больше никто не заберет, поверь мне. Даже это НАТО, которое вы боитесь. Ладно, будем прощаться. Я думаю, ты хотя бы чуть-чуть понял, о чем мы с тобой общались. Давай, пока.